Так, а я стану? Нет, рынки? нет, это нет, Я, я не я, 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 сам местный а, житель. А, а, просто, когда все начиналось, а, а все, объявляли, что ездили на машинах, и потом говорили, и что есть, и все Но я пришел посмотреть, как бы на мероприятие, на вот это вот все, но никого не было. Больше было я даже снял, и вижу, что никого не было. мы были маленькие группы, автобусы еще не приезжали, сейчас там да, э, вне, раз, за аквариусом стоят много автобусов и да, много видно, да. то есть, да. кто уже приезжал. Да. Вот. Да. И маленькие, да. мы, как, да. мы уже да. собирались, да. все да. обсуждали об, между собой, а все ли да. так, я как там договаривались раньше по 30 гривен час. Вот. Ну и был у меня там потом разговор с одним из тех... Да, да, да. Кто был по договоренности. И у нас с ним была дискуссия о том, морально ли это нормально или ненормально, о том, что стоять и быть масуркой для кого-то, для муляжа вот, вот, этого. Травки, вот. И поэтому меня просто, что я просто я иногда подхожу, спрашиваю у, у, тех, кто сюда ну, приехал, кто надо, для не чего. То есть видно, что и много из студентов, а, и, и много есть по тех, кто вот, потому что на улице холодно, на самом деле. Вот. Студенты приехали, которые трусятся, молодые ребята, которые стоят вокруг сцены, кто в балаклавах, кто просто в кепочках. Да, которая ну, явно на заинтересованы, наверное, потому, чтобы да, uh, Юлия Владимировна что была президентом нашей страны. Да, вот. Очень интересно. А вот Вы не забрали. Да. Нет, я снимал, нет, я снимал маленькое короткое видео 16-30. Ну, то есть вместе зафиксировано. Да, где нет никого. вокруг Сами стоят эти ребята в кирпичиках, которые именно были с самого начала. Вот. А так больше никого нет. Вот такие.